Навчитися захищати себе від зловмисників усього за кілька занять це можливо, і для цього не потрібно ніякої зброї. Принаймні, у звичайних людей, які найчастіше потрапляють у досить небезпечні життєві ситуації, автомати та пістолети у кишенях не лежать. Як дати відсіч бандитам і втекти, у цьому допоможе знання основних прийомів системи рукопашного бою Крав Маги, яка набирає все більшої популярності в Україні. І на Житомирщині, зокрема. Ну, іскусством це називається сложно, кров мага переводиться дословно з севрій, як контактний бой, а по суті, своє це рукопашний бой Ізраїльської армії. Якщо судити по технічному арсеналу, то все буде більш-менш знайомо тим, хто займався самбо, рукопашним боєм і карате. Но о, по техническим задачам кравмага ориентирована не на спорт, не на победу, а на самооборону, самозащиту. Если мы говорим о гражданской версии Кравмага, о том, что я преподаю обычным людям. Ізраїльська система рукопашного бою та самозахисту кравмага стала популярною в Україні саме завдяки житомирянину Антону Фарбу. Начал я займатися в 2006 году. В общем-то, случайно попал в Ізраїль на курс директоров безопасности и риских общин. И там впервые попробовал, что такое кровмога. Вернувшись в Украину, обнаружил, что здесь этого нет, и об этом никто не знает. И, собственно, начал развивать и заниматься. То что, выходит, около семи лет. Первый свой семинар я провел пять лет назад. Это был семинар для профессиональных телохранителей. Есть на Украине такая организация. Украинское региональное отделение Международной конфедерации практической стрельбы. Это люди, которые занимаются практической стрельбой. Там спорта. Среди них много силовиков, много частных телохранителей. Я предложил, они заинтересовались на Украине тогда мало кто знал еще это слово, но в мире Кравмага уже к тому времени, к 2008 году, была более чем популярна. Потом, спустя год, прошел первый в истории Украины семинар израильского эксперта Маше На него собралось около 50 человек со всей Украины, приехали ребята из России даже. Из Молдовы позже приезжали и стали постепенно развивать Кравмага, потому что спрос на нее есть. Люди хотят заниматься самообороной. Такого то кваліфіцірованого приближення пока й що навчитись прийомом кравмаги може будь-хто незалежно від віку, статі та ваги. Головне бажання та систематичність занять. А приходити до тренувальної зали двічі чи тричі на тиждень вирішувати лише вам. Все залежить від бажання та необхідності. От него не требуется годами растягиваться, накачивать железные мышцы и так далее. С другой стороны, хорошая растяжка, быстрая реакция железной мышцы еще никому не вредили. Понятно, что если девушка весит 45 килограмм, то ей будет тяжелее наносить удары, чем подкачанному парню за 80. То есть я не рассказываю сказок, я не говорю, что вес и сила не имеют значения. Если вы не магистр йода, это имеет значение. Но тем не менее вынести для себя что-то может любой человек, какой-то необходимый минимум. Бежим, бежим, бежим. По хлопочку пробегаем через центр зала. Руки возле головы. Звати мене Денис. В принципі, з системою рукопашного бою я знайомий досить давно. Хожу час від часу, періодично. Коли має вільний час і бажання. В принципі, як зазвичай, колектив, контингент тут досить цікавий, тому що кожна людина приходить сюди для себе, щоб навчитися, щось дізнатися. Саме тому, коли у людини є зацікавленість, і коли всі працюють в колективі, можна досягти якогось результату. І безумовно, як правило, це цікаві люди, з якими можна далі продовжувати спілкуватися у звичайному житті поза тренувальним залом. Ну я думаю, що будь-яке навчання має в собі якусь мету самодосконалення. Це насамперед. Коли людина хоче якось в чомусь досягти певних результатів, якось розвинути себе в якомусь напрямку, і немає значення, чи то буде фізкультура, чи то буде наука, чи то буде співвище. Чи... Що інше, кожному подобається своє, багато людей це навіть досить вдало поєднують. Тож для того, аби мінімально вивчити прийоми самооборони та відшліфувати майстерність кравмаги, потрібно щонайменше кілька тижнів, в ідеалі від трьох і більше місяців. Адже кравмага вчить не лише оборонятися, а й випереджати дії зловмисників. Якщо людина має пістолет, то це не значить, що людина має якусь перевагу над іншим. Це не робить її сильнішою чи розумнішою. Тому що основна наша сила вона отут. изначально это был армейский рукопашный бой. надо понимать, что формирование государства Израиль 48 год это в основном беженцы из Европы. это бывшие узники концлагерей. это не те люди, которые обладали изрядными атлетическими способностями. поэтому была разработана ими Лихтенфельдом и его сподвижниками система рукопашного боя максимально упрощенная. так как система была армейская, то рассчитана была на применение оружия. формула армейского крамага называется пнул и выстрелил то есть если противник настолько близко, что вы не можете применить оружие, надо разорвать дистанцию, нанести несколько ударов, а потом применить это оружие. Спустя 20 лет, когда Эмиль Лихтенфельд вышел на пенсию и стал преподавать промоганды о гражданских лиц, началось дробление на направление. Техническое ядро, те приемы, которые мы используем, оно осталось более-менее одинаковым. Но если речь идет о гражданских лицах, акцент был сделан на самооборону. Ударил, вырвался, убежал. Если речь идет о полиции, силовых структурах, естественно, упор сделан на силовое задержание. Завалили, надели наручники, отконвоировали. Существуют даже не направления, а отдельные модули, которые преподаются, например, для санитаров психиатрических клиник. Нельзя бить психически здорового, нездорового человека, да? но обездвижить опасного больного надо. Есть комплексы самозащиты для водителей, тех же таксистов, на которых регулярно нападают. Есть системы, сейчас пользуются большой популярностью после 11 сентября для аир-маршалов, для офицеров безопасности самолетов. Мы вот планируем, если получится на Украине провести такой курс для стюардов э, МАУ. Э, речь идет не о террористе, а о буйном пассажире, которого надо тихо, спокойно успокоить. Э, при желании можно на одном и том же техническом интересе создать курс для кого угодно. От самого безобидного Space менеджмент когда надо максимально нейтрализовать противника, не причиняя ущерба, до максимально агрессивного, то, что используют там, в спецвойсках, снятие часовых и прочее. Что обычному человеку, в принципе, не надо, но всем почему-то очень интересно. Антон Фарб народився і виріс у Житомирі. До опанування крав маги йшов недовго, адже за плечима у цього інструктора володіння не однією бойовою технікою, зокрема дзюдо, а ще бокс. Сьогодні тренер розповідає, для розвитку крав маги їздить до Києва, де також тричі на тиждень викладає це мистецтво самооборони. Крім того, Антон Фарб організовує і навчальні семінари, а це вже по всій Україні. Тож полічити всіх, кого Антон навчив захищатися, просто неможливо. Ну якщо сі приблизити... Среднее количество группы это 10-12 человек. У меня две группы. Ротация происходит где-то каждые 3-4 месяца. То есть 40 в год 200-300 человек где-то так. Это те, кто занимался у меня регулярно. А по семинарам даже не берусь посчитать, потому что семинары бывали разные. У нас на семинаре по защите от собаки было, по-моему, 60 человек. Очень была востребована тема, мы проводили в Киеве с привлечением кинологического центра «Феникс» семинар по защите от бродячей собаки. Когда я дал объявление, рассчитывал, что придет человек 10-15, пришло 60 востребованных. Не знаєте, як захиститись від бродячих собак, тут кравмага теж стане у нагоді. Інколи деякі нехитрі прийоми допоможуть відлякати собаку або ж відбитися від укусів скаженого бобіка. Якщо собака вже нападає, в основному имеють, навіть какое-то оружие. голими руками голыми руками більш более серйозно, а не шавкою, справиться, конечно, нереально. З другой стороны, основа захисту від собаки, так як захисту від нападіння людини, це не довести до этого нападения, избежать його. Надо понимать, что провоцирует собаку, почему она нападает, защищает она территорию, защищает она щенков. Просто больная бешеная собака. Где она обитает? Ну и алгоритм поведения это замереть и постараться не запустить собаку себе за спину. То есть собака всегда нападает со спины. Она нормальный пес не бешеный, не бросится на человека, который на нее смотрит. Если есть что-то в руках, попытаться загородиться. Совет намотать куртку на руку не работает, не успеете. Но выставить куртку перед собой, чтобы собака вас не видела, собака не бросится на то, чего не видит. Так устроено. Один из советов, который давал кинолог, он работает. Э, стать большим, когда собака наблюдает, нависнет на меня. Может испугать, может быть, нет. В любом случае, я, я сам собачник, я считаю, что собака может договориться. Самый простой способ обратиться к ней, эй, Бобик, и из разряда врагов перейти в разряд потенциальных кормильцев если собака более-менее социализирована. Ну, универсального ответа здесь, конечно, нет. Головне не ризикувати своїм життям, якщо це можливо, уникнути конфлікту. Просто піти геть від провокуючої людини. Проте, якщо це не подіяло, і зловмисник готовий завдати удару навіть у спину, опанувавши основні прийоми самозахисту, ви легко дасте йому відпору. Є таке правило у воді дальнобойщиків Коли повертаєшся додому, останні 50 кілометрів саме тому що людина розслабляється. Он считает, что он уже почти дома, он почти доехал, внимание притупляется. Вот с людьми, которые возвращаются домой с работы, то же самое, он заходит в подъезд, и он мысленно переключается он думает, все, я дома. А на самом деле, нет, ты еще не дома. То есть, в первую очередь надо помнить, что э, подъезд это место повышенной опасности. То есть так, же, как подземный переход, темный переулок и так далее. То, что вы в этом подъезде прожили всю жизнь, абсолютно не гарантирует, что вас там не убьют, не ограбят, не изнасилуют. Э, и перед тем, как сходить в подъезд, надо посмотреть, кто там стоит, да, кто там ждет а в силу специфики города Житомира, и не только, к сожалению, Житомира, лучше всего носить с собой фонарик. Если вы видите на лестничной клетке темный силуэт, засветите его фонариком. Если это безобидный сосед, вы извинитесь, да, вы же его не из газового баллончика опрыскали, да, а фонариком засветили. А если это человек, который ждет вас с не очень хорошими намерениями, он поймет, что вы его увидели первым, как минимум. Ну и такой совет, не все ему последуют, но я бы советовал не пользоваться лифтами. Ходіть пішком полезен для здоров'я, а лифт це клетка з которой не выхода. Если ви вы оказались в лифте с противником, ваши шансы становятся ваші шанси и все менше і менше. Професійні поради від Антона Фарба. Інколи можливості для самозахисту лежать просто під ногами. Головне не панікуйте. Саме у все з собою, є, це авторучка. Возьмите, от можна вашу ручку. ручку Втікайте. И вот э, я не советую искать какие-то болевые точки. Все это ерунда. Если вы правильно это делаете, весь человек превращается в одну сплошную болевую точку. Но для этого надо быть достаточно агрессивным, достаточно настроенным. И самое главное, вспомнить, где эта авторучка лежит. Поэтому я советую не столько пользоваться подручными средствами, сколько иметь при себе какой-то предмет, который вы носите специально для самообороны. Тот же специальный фонарик тактический уже тактическую ручку изготовленную из титана, которая не сломается после первого удара, газовый баллончик, кубатан, что угодно, миллион из этих предметов. Важно не то, что вы сможете его применить, важно то, что выходя из дома, вы берете с собой оружие и вы закладываете себе мысль, может быть, сегодня на меня кто-то нападет. Вот эта мысль для вашей безопасности она важнее любого оружия. Антон Фарб расповедая як цены прикро, прото ему доводилось застосовывать свои знания, таки к самозахисту и на практике. Чаще всего это была попытка помериться статусом, да, то есть кто тут сильнее, кто тут главнее. То есть не столько ограбления, а чаще всего, к сожалению, применение насилия в жизни это не столько самозащита, сколько бытовое хамство. И из-за этого люди потом сидят по тюрьмам. Они не могут доказать, что они оборонялись. Сосед громко музыку включил, кто-то на машине тебя подрезал, выскочили и пошли махать кулаками. Я в таких ситуациях стараюсь уклоняться от конфликта. Опять-таки, видимо, что-то в моей внешности наталкивает людей на мысль, что лучше со мной не связываться. Как я всегда говорю девушкам, чтобы вас не нападали, побрейте голову, накачайте бицепс, очень помогает. если серьезно, то я стараюсь быть предельно вежливым человеком вот до того самого момента, пока вы не лицу ударить все вот эти петушиные бои, все эти ритуалы расправить плечи, выпить из грудь и начать выяснять, кто из нас больше козел, они, с одной стороны, имеют целью накрутить себя, да, я хочу завестись, с другой стороны, я хочу задоминировать противника, я хочу, ну, я стал маленький. Вот когда меня пытаются, э, на меня наезжают, я всегда становлюсь маленький, потому что это моя стойка, мне из нее удобно работать. А когда он подбородок поднимает, мне, мне не надо себя накручивать. То есть одно из плюсов кровмога, э, это развитие агрессии я могу перейти из состояния абсолютно спокойного в стопроцентную агрессию вот так, и вернуться обратно, что немаловажно. Это развивается тренировками. То есть мне не надо долго-долго кричать матом, чтобы кого-то ударить. Проблема у новичков возникает. Человек приходит, вроде бы хочет заниматься рукопашным боем, и говорю, ударь меня по лицу. А он не может. Вот так мы воспитаны. Нас с детства рассказывают, что вот драться нехорошо. Не дерись, уступи. А когда надо, человек не может ударить. Ми цей бар'єр знімаємо дуже швидко, на сам вправність та швидкість можна легко розвинути навіть у найвихованіших людей, а ще вміння давати здачі, адже у кожної людини є своєрідний стимул. Наприклад, Ірина прийшла на курси самооборони після не дуже приємного випадку у житті. Що саме наштовхнуло дівчину шукати інформацію про курси самозахисту в інтернеті? Вона не розповідає, але хвалиться вже після кількох занять кравмагою Вона почуває себе безпечніше сюди, недавно. Такою метою, щоб коли якийсь буде такий випадок, скажімо, неприємний, щоб я могла за себе постояти. Наш час зараз дуже дуже поганий час, і тому жінка повинна себе вміти захищати. Звісно, я зараз почуваю себе достатньо, але да, достатньо, я дуже мало займаюся. Це що треба багато тренувань і тренувань. Есть люди, которые схватывают сразу, есть люди, которым заниматься долго. У нас есть два курса, базовый и продвинутый. Базовый курс рассчитан на три месяца и продвинутый тоже на три месяца. Самая ближайшая аналогия – это курсы вождения автомобиля. То есть я рассказываю, что вот это педаль газ, это тормоз, вот тут руль налево, руль направо. За три месяца можно научить человека драться или водить машину. Но выпускать его на автогонке еще рановато. И вот и на улицу еще страшновато выпускать после трех месяцев. Да? Надо клеить букву «У» большую и так далее. Дальше, чем дольше человек занимается, тем э, лучше у него получается. Ну, вот во всем так. Что крестиком вышивать, что машину водить, что морды бить. Чем дольше занимаешься, тем лучше получается. Фишка Кравмага в том, что у нас очень мало техник. У нас арсенал технический по сравнению, там, не знаю, с карате, он урезан 10%, если не 5%. В результате мы вот этих вот наших 15-20 приемов мы отрабатываем 3 месяца по много-много раз а не так, что у нас тысяча приемов, и каждый прием два-три раза отработали, пора следующий учить. Это одно и то же. Один и тот же прием от разных атак. Снова и снова, снова и снова. Сперва спокойно, медленно, потом быстро, потом с агрессией, потом на фоне физической усталости, потом в спарринге, потом на фоне неожиданности, когда не знаешь, что на тебя нападет. То есть это уже методики обучения. Дать гарантию, что человек научится, я не могу. Есть люди, которых могут не скажу невозможно, очень тяжело научить. Есть люди, которых учить не надо. Им только технический арсенал поставишь, а самообладание все нормально. Опять-таки стрессовая ситуация и стрессовая ситуация. Ты не знаешь, как поведешься в стрессовой ситуации, пока в нее не попадешь. Сегодня Антон Фарб розповідає, украл МАГУ, потрапив завдяки профессийным потребам. Ну, я работал в еврейской общине, специалистом широкого профиля. В том числе я работал переводчиком и охранником при группах иностранных туристов. Я сопровождал религиозных паломников по Украине, ну и выполнял функцию охранника. Ну, функцию охранника чаще всего это отпугивает своим видом. А, так и попал в Израиль, да, то есть были курсы, курсы были организованы федерацией еврейских общин. После инцидента в Москве, когда в Марьиной роще психопат ворвался в синагогу с ножом, порезал кучу народа, после этого решили все-таки задуматься о безопасности, он как всегда, да, как гром не глянет и отправляли по одному человеку, это вот, каждой общины Украины, в Израиль на стажировку в центр Данихай в городе Кисаря. Там нас готовили как директоров безопасности. То есть это было не только кровмага, это была стрельба, это был поиск взрывных устройств, это общая организация безопасности, мероприятия, помещения, личной безопасности и так далее. В Израиле вообще очень, очень крутая школа телохранителей в силу специфики, да, постоянно воюют, у них очень развито это дело, не готовят телохранителей. Когда приезжал сюда израильский эксперт Тайгил, с которым мы сейчас сотрудничаем, говорят, нас курирует из Израиля, он проводил семинары для личной охраны Януковича. То есть они были с ним знакомы, и три раза он их тренировал, а вот этой зимой его пригласили как судью на соревнования телохранителей. Именно на этапе рукопашного боя он оценивал. Интерес кровмога не только со стороны гражданских. Антона Фарба можна сміливо назвати талановитим тренером, адже він виховав чимало професійних інструкторів Кравмаги, які успішно викладають по всій Україні. Крім високої майстерності, вони мають відповідні сертифікати. А нещодавно Федерація Кравмаги почала співпрацювати зі столичним інститутом фізкультури. Тож відтепер усі тренери матимуть можливість отримати і офіційні документи, що будуть підтверджувати їхні вміння та знання. Тож не дивно, що ця техніка самозахисту набирає все більшої популярності. Росслаблене думаєте, приятно, вас толкнули, открыли глаза, это важно, повернулись, раз, два, три, четыре и опять на исходно. Одну минутку так работаем, просто для отдыха. На взрыве, на агрессии, паузу между толчком и контратакой сводим к минимуму. Разбились попарно, приготовились. Поехали! займатися Кравмагою, повинні знати основні правила, які порушувати не варто і які прописані у статуті федерації. Є e, e, так звані принципи Кравмага, обшіполагаючі. Перший і головний принцип – це не отримати травму, збігати травму. Тобто, якщо тренер хвастається тим, що на тренуваннях людей друг друга кількість, то це плохий тренер. Незважаючи на те, що Кравмага – штука достатньо опасна в безпечність превищує всього. Любой семинар начинается с интертажа по безопасности. Средства индивидуальной защиты в обязательном порядке. Второй принцип это избегать драк по возможности. Да, то есть не применять то, что ты получил. Те знания, которые ты получил. На практике, если есть возможность этого избежать. Третий принцип быть скромным, как ни странно. Но это вытекает из второго. Да. То есть не, не нарываться, не провоцировать конфликт самого. Ну и по поводу передачи знаний, все-таки мы, это такое негласное правило, смотрим на человека, которого мы учим, чему мы учим. То есть любое оружие можно обратить как для самообороны, так и для нападения. И есть вещи, которыми я не стану учить человека, если мне этот человек не понравился. Но у нас, к счастью, более-менее адекватная группа. То есть не задерживаются люди, которые приходят из-за того, чтобы. У меня в анкете есть такой пункт, зачем мы пришли заниматься? Ну, чаще всего пишут «для самообороны», «для самозащиты», «для самосовершенствования». «Завоевать власть над миром» один парень написал, вообще гениально. Один мужик пришел и говорит, а вот ну, денег должны. Я вот хочу ему морду набить, чтобы он мне денег отдал. Ну, я его послал. Таких людей не учу. но это уже на совести тренера. Хотя, как говорили испанские учителя фехтования, если мой ученик кого-то убил на дуэли, это не моя ответственность. Вот если моего ученика убили, это моя ответственность. Тут я не беру на себе лишню відповідальність. Я мою дело дасть знання, як йому розпорядитися чоловік, все-таки ти його тисне. Відомий далеко за межами Житомирщини інструктор кравмаги Антон Фарб. Не лише інструктор кравмаги, він ще й письменник. Як поєднуються спорт і літературна справа, він розповідає чесно, нічого не приховуючи. Давнє вільне час я е, е, займаюсь ну, на любительському рівні стрільбою і займаюся дайвінгом, коли є така можливість поїхати на море понеряти. А помимо того, что я тренер, я еще писатель, я еще пишу книжки. Вот если все будет нормально, к Новому году моя повесть выйдет в сборнике «Русская фантастика-2013». Повесть называется «Рим». Очень рекомендую, мне она нравится. Несколько романов лежат сейчас в издательствах, несколько романов вышли под псевдонимами, но это такая работа литературного негра. То есть я профессиональный писатель, тем я тоже зарабатываю на жизнь. Выходит, сейчас мы с Ниной Тюрупой составили сборник «Кулинарная книга конца света должна скоро выйти». Мы там один рассказик и собрали, пожалуй, лучших писателей вот, фантастики, которые есть сегодня. Каждый представил по рассказу. То есть я езжу на литературные семинары, я ездил в Партенит Генри Лайон Олди, я ездил э, к Лазарчаку и Кубатиеву в Питер на Малеевку. Еще вот такая у меня есть профессия, не имеющая отношения к основной. У меня есть роман, который называется «Глиф». Роман этот будет интересен Житомирянам, наверное, потому что действия разворачиваются в городе Житомире. Я вот э, В электронном виде он сейчас продается в нескольких магазинах, а э, на бумаге есть если... футь-футь-фу. Все буде нормально, може все-таки вийде. Є така такої Кравмага об'єднує серця із своєю дружиною. Антона познайомив, якщо можна так сказати, спорт. А кравмага зблизила їх аж до одруження. Тепер Світлана теж професійний інструктор кравмаги, а до частих відряджень коханого ставиться із розумінням, адже обоє вони відомі професіонали. Насправді ми знайомі дуже давно, коли там місце працювали. Познайомились якраз благодаря спорту, любві к здоровому образу життя. Потом так сложилось, что наши жизни соединились. Кромага объединяет нас. Это не только хобби, но и способ, наверное, жизни. Я не на все семинары, к сожалению, могу ездить с мужем, потому что я работаю, у меня семья, мы любим животных, и они требуют нашего внимания, ухода и ласки насчет того, что от нас это может разъединить, я не думаю. Когда Антон в разъездах, на мне же группа, я инструктор, я провожу тренировки и совместные хобби, совместные возможность совместных проведений вечеров не просто у телевизора, а общаясь с компании людей, единомышленников, которые тоже увлекаются спортом, которые берегут свои жизни, жизни своих близких, своих друзей. Это только объединяет. Я не могу сказать, что нас что-то может разъединить. Внимание! найближчих планах Антона Фарба – тренування, семінари та навчання технікою самозахисту. Для когось Кравмага – це засіб уникнути неприємностей, а для нього – це спосіб життя.